Доброго дня, вдвт телеканал «Социальная Краина», а также Черноморскую телерадиокомпанию, студию Костянтин Крупский, цех программа «Краина. Здоровье». Будем говорить и про здоровье. А в студии у нас Владимир Сыч, это доктор-уролог. Добрый да. день. Добрый Будем день. сегодня говорить о заболевании гиперплазии предстательной железы. Да. И если вспомнить словами из фильма, по-моему, «Служебный роман», сейчас там женщины, у которых есть свои дела, они могут там, как бы там, да. уйти от экранов телевизора, а мужчины, в общем, могут, наверное, остаться. Что это заболезнь такая, гиперплазия предстательной железы? Вы правы, что, в принципе, это заболевание, оно характеризуется заболеваемостью мужчин больше старшего возраста. Как правило, после 40 уже рекомендуют урологи обращаться хотя бы раз в год к ним на обследование. В частности, это, <кх> Во это заболевание, которое характеризуется увеличением самой предстательной железы. Тем самым она перекрывает или уменьшает проходимость нижних мочевых путей на уровне шейки мочевого пузыря и возникают проблемы с мочеиспусканием. Какие-то проблемы? Основные проблемы с мочеиспусканием связаны с учащением его. Чаще всего это ночное учащение мочеиспускания, так называемая ноктурия. Вот. Кроме того, ослабление струи мочи и чувство неполного упражнения мочевого пузыря. А есть какие-то вот э, первые колокольчики, вот как бы так сказать, э, первые симптомы или там вот, вот как, когда вот уже стоит на чем-то там задуматься? Ну, опять же, я хочу вернуться к тому, что это возраст. Угу. Мужчины после 40, после 50 лет. Э, и те, все, все вот эти вот три симптома, которые я назвал. То есть ослабление строя мочи, частое мочеиспускание, безболезненное оно может быть, но, но частое мочеиспускание. То есть ночные подъемы в туалет два-три раза, четыре раза за ночь. И чувство, когда Моча не полностью выходит с мочевого пузыря, mm -hmm. вы чувствуете, что для того, чтобы вам порожниться, нужно сходить 2-3 раза для того, чтобы полностью порожнить мочевой пузырь, и вы получили максимальное удовольствие от самого процесса мочеиспускания. Mm -hmm. А э, у мужчин после 40 или после 50 они занимались определенным видом деятельности, э, они там, там переохлаждались, там. они спортсмены или они ведут малоподвижный образ жизни? Есть какие-то закономерности, связанные с э, гиперплазией? Как правило, таких вот закономерностей в плане физической нагрузки или переохлаждения ну, нету. Есть определенное наследственное отношение к этому. То есть если у папы, у дедушки данное заболевание прогрессировало в каком-то определенном возрасте, то мы имеем данные о том, что есть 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 возможность возникновения и как говорится у, ди, у, у детей мужского пола да вот. связанное с переохлаждениями опять же, это заболевание, это доброкачественная опухоль предстательной железы, оно, она не имеет никакого отношения к воспалительным заболеваниям, она может осложняться в наличии воспалительного процесса, то есть симптомы, которые проявляются при ней, могут более быть агрессивными при воспалении в предстательной железе, в так называемый хронический простатит, острый простатит. Эти заболевания могут идти совместно и параллельно, но они не выходят друг из друга. Uh -huh. То есть воспаление не выходит из гиперплазии присоединенной железы, и гиперплазия не может быть причиной воспалительного процесса. И если э, был простатит, то это совершенно не значит, что он Не обязательно, переходит... что он переходит да, в э, гиперплазию предстательной железы. Доброкачественную или... А, то есть если а, мне после 40, то я должен хотя бы раз в год обращаться к доктору урологу для того, чтобы... Да, для а... того, чтобы провести как, как какие-то элементарные методы обследования, в частности, э, опрос ваших жалоб, э, УЗИ исследования, пальцевое ретальное исследование. Э, ну и общеклинические анализы для того, чтобы определиться, да, это является либо воспалительным процессом, либо это чисто гиперплазия простынной железы. А если не обращать внимание на первые признаки, там говорят, что есть какие-то три стадии, да, по-моему, гиперплазии. То есть первая стадия это вот затруднение с мочеиспусканием, а второе там уже какие-то боли появляются, а третье там уже там просто ну, и до крови, по-моему. Э, раньше э, раньше ситуация такая э, квали э, квали э, классификация и разделяли гиперплазированные железы на три стадии. Сейчас на данном этапе по новым классификациям ВОЗ и мировым, общемировым, нет такого распределения по стадийности гиперплазированной железы. То есть есть гиперплазия и есть осложнения, которые при ней возникают. Наличие крови в моче, это является осложнением более серьезных заболеваний, таких как рак предстательной железы. Вот. Наличие болей – это тоже связано больше с осложнениями, которые возникают при наличии данного предстательной железы. Наличие камней в мочевом пузыре, которые являются вторичной причиной уже это от вот. А, методы лечения. Вот если только ну вот я к вам обратился, и вот только вот эта доброкачественная опухоль, она там в каких-то минимальных вообще там размерах. Ну, как правило, существует понятие, как наблюдение за пациентом. То есть не обязательно, если вы пришли на обследование к доктору сразу вам назначат какую-то терапию. То есть, возможно, наблюдение в динамике, то есть раз в год вы появляетесь, и уже по изменению размера предстательной железы, по изменению ваших жалоб, уже можно назначать какие-то препараты, нужно ли их назначать или не нужно. Вот. Раньше существовала очень широкая сфера фитопрепаратов, которые использовались очень часто и широко. Они в нашей стране используются на широко, потому что в принципе эти препараты э, действенны как для пациентов, со слов пациента. Но четких данных о том, насколько они приносят эффект, ну по, по, все, по всем данным мировой литературы четких данных о том, что они, именно они являются причиной улучшения при этом заболевании нет. Но для больных это очень хороший подспорье для того, чтобы почувствовать себя лучше. То есть, если продают там какой-то там фито-чай, да, и говорят, что это специальный сбор, собранный в Высокогорье, и Карпат, и он специально влияет на предстательную жизнь. Возможно, эти чаи и улучшают просто, они являются являют мочегонным эффектом, вот, но более противовоспалительным эффектом. Они уменьшают отек слизистой шейки мочевого пузыря и улучшают процесс мочеиспускания. То есть, но на саму аденому предстательной железы они действия не имеют. И методы лечения? Есть... Методы лечения есть консервативное лечение, которое действительно э, направлено на те рецепторы, на те рецепторы предстательной железы, шейки мочевого пузыря, для улучшения процесса мочеиспускания. Но вся консервативная терапия, э, есть препараты, которые э, обладает замечательным эффектом, то есть ткани предстательной железы замещаются, ну, склерозируются, так называемые, то есть уменьшаются кле размеры клеток, но на саму, то есть подействовать на предстательную железу для, в плане того, что чтобы она уменьшилась, чтобы она уменьшилась значительно, для, то есть как правило это редко, когда такие препараты попадаются. Есть какие-то вмешательства да, хирургические? То есть... Да, как правило, после консервативной терапии мы уже приходим более к хирургическому вмешательству. Сейчас количество хирургических вмешательств у нас уменьшилось, благодаря тому, что большой широкий спектр консервативной терапии мы имеем. Кроме того, есть классические операции открытые. То есть по удалению пристательной железы. Сейчас очень много, больше мы переходим к эндоскопической урологии. То есть мы больше убираем пристательную железу эндоскопически. Это различные технологии. трансуретральная резекция пристательной железы. Лазерная. Вот вся, очень много рекламы, мы видим зеленый лазер. То есть лазерное удаление, лазерная абляция пристательной железы. Это все методики, которые используются ну, в, в, в современных клиниках. Они есть в принципе везде. И, но для каждой из них существуют свои показания. Mm -hmm. То есть... Если человек, допустим, мочится, стоит ли оперироваться, то есть все зависит от той симптоматики, насколько оно ему мешает жить. То есть в большей степени урологи используют такое понятие, как качество жизни. Определенная есть шкала, по которой мы определяем, насколько человеку мешает жить данное заболевание. Вот. Да. А если э, не лечить, ничего не делать, ни хирургически не вмешиваться, то получается эта опухоль растет, да? да? полностью опухоль закрывает опухоль растет, да, перекрывает нам мочеиспользовательный канал на уровне шейки мочевого пузыря, могут возникать такие осложнения, как задержка мочеиспускания, то есть человек не может сам самостоятельно помочиться, как конкременты в мочевом пузыре формируются на фоне того, что э, на фоне слизи мелких э, ну, соли собирается в мочевом пузыре, но в, собирается в конгломераты и формируются конкременты, которые даль, в дальнейшем требуют уже оперативного лечения. А если то <coughs> э, рецидив, то есть эта болезнь может повторяться? Допустим, мы лазером там или другим каким-то хирургическим способом там э, прооперировали, uh -huh. а потом болезнь может вернуться к нам еще? Но учитывая то, что это доброкачественная все-таки опухоль и радикально, э, то есть есть методы радикального удаления простаты железы, но то, что, как правило, это используется при злокачественных образованиях, когда есть подозрение на опухоль злокачественного предстательной железы. При доброкачественных мы удаляем только саму опухоль, но не удаляем предстательную железу. И наличие клеток парауритральных, которые расположены в шейке мочевого пузыря, оно может приводить к рецидиву аденомопрессательной железы. Как правило, при различных операциях эти рецидивы случаются от, допустим, от 10 до 30 лет. Через, имеется в виду. А как вы определяете это? Доброкачественная опухоль или злокачественная и уже рак? Э, ну, на этапе, на этапе амбулаторном, или вот пациент только появился, у вас определить, конечно сложно на 100%, потому что данное исследования можно делать только, ну, данное заключение, 100% это доброкачественно или злокачественно, можно давать только на основании гистологического заключения. То есть первое, что это доктор осматривает пациента, узнает о его жалобах, делает пальцевое ректальное обследование и направляет пациента на УЗИ. При этом определяются уже размеры железы и консистенция ее по различным факторам. Она может быть ну, то есть ну, нужно определить нет ли подозрения на наличие злокачественного образования. Далее есть специфические методы исследования, вот так называемые онкомаркеры, определение на ли это вот определение или подозрение на опухоли наличие опухоли злокачественной в предстательной железе. Это так называемый специфический антиген. Но его единственное, что его можно сдавать или делать только через 2-3 недели после последнего пальцевого исследования у врача-уролога. Иначе он может быть ложно положительный. Угу. Вот. Как правило, PSA в норме у человека до 4 нанограмм на миллилитр. Если свыше, то это стоит задуматься о наличии каких-то плохих клеток. Учитывая то, что опухоль предстательной железы, она доброкачественная, но любой доброкачественная опухоль может переродиться в что-то плохое. Поэтому на клеточном уровне определить, определиться более тяжелее. Если мы, если мы видим по наличию онкомаркеров, то есть по увеличению его количественного показателя, что есть подозрение на онкопатологию, то лучше направлять пациента на биопсию самой именно предстательной железы. А больше стало сейчас вот с годами, чаще вы встречаете пациентов именно с гиперплазией предстательной железы? Или их становится там меньше, допустим? Ну, меньше их не стало, просто оперировать стали немножко меньше за счет того, что такие есть консер... более более широкий спектр э, консервативных, э, консервативных препаратов, э, вот. А пациентов осталось такое же количество. Я бы не сказал, что их стало меньше или больше, но Доброкачественная опухоль, она растет и перекрывает, получается, да, проход. Как она может да. как-то расти, ну, я не знаю, там, в другую сторону, не перекрывая Конечно, проход. Конечно. Есть, есть... есть различные, различные стороны роста предстательной железы. Она может расти как под шейку мочевого пузыря, то есть внутрь мочевого пузыря, что при даже маленьких размерах ее может вызывать у пациента симптоматику аденопрессативной железы, тоже учащение, мочеиспускание, ослабление струи мочи, может также иметь и периферический рост, когда она э, разрастается ближе к, вот, э, то есть, под, э, то есть, ну, доля разрастается, боковые доли разрастаются, при этом она может быть больших размеров, но при этом никаких не иметь, э, то есть, нет, нет симптоматических проявлений для пациента. То есть, она себе из-под растет, и пациент об этом даже не, не думает и не гадает. Как не пропустить этот момент, если. Ну, я в начале нашего э, нашей беседы говорил о том, что нужно появляться врачам-урологам после 40 лет мужчинам хотя бы один раз в год. Mm -hmm. И еще раз тогда вот причины вот неизвестны, да, вот это никак ни, ни с чем не связано а, вообще. То есть вот допустим, если я там что-то там делал, занимался, участвовал, а, там грузил, то мне стоит там об этом допустим задумываться. А если я прожил все время там не знаю в экологически чистом каком-то районе, а, плавал, там бегал, то еще, там, можно вообще там забыть просто об этом. Ну, я же говорю, то есть таких таких явных э, притязательств определенных профессий людей к, к этому заболеванию особо не существует. Если Насколько... человек нормально ведет нормальную э, здоровую жизнь, регулярную половую жизнь, то может это все в принципе ограничиться только наблюдением уролога, без каких-либо этого вот. особо я же говорю, то есть... Э, Значит, развитие и увеличение размера предстательной железы зависит от гормонов, которые выделяются у нас, мужчин, тестостерона, дегидротестостерона, которые формируются уже в предстательной железе. Как-то повлиять на это? Вот, да, если замечено было в средневековье, когда молодых мальчиков кастрировали, у них не было ни, предстательной, ни, ни аденома предстательной железы, ни рака предстательной железы. А, если вы говорите, что фитопрепараты ну, не работают, и это подтвердили там, исследования, а как э, какая-то профилактика есть вот, на мировом уровне в странах западных, там, в Соединенных Штатах Америки? Они как это, с этим? Они уже сейчас назначают синтетические препараты. Это альфа-блокаторы, это блокаторы 5 альфа редуктазы это М-холиноблокаторы. То есть это лечение уже синтетическим препаратом, без фитоэффекта. То есть... Это сейчас вы все сказали, я ничего не понял. Альфа-блокаторы и так далее. Это, это препараты, но их различное множество различных фирм названий. Просто не хочу об этом говорить, о каждом из этих препаратов. Это препараты, которые э, действуют на рецепторы шейки мочевого пузыря, уменьшают их отек, э, и значит, на, увеличивают возможность сократительную самого мочевого пузыря. Вот. Что улучшает процесс мочеиспускания и качество жизни у больного улучшается. Какие есть, допустим, ограничения? Вот у человека, у которого обнаружили гиперплазию предстательной железы, он проходит лечение и наблюдение у уролога, но ему нельзя первое, второе, третье, четвертое. Или там какие-то есть другие ограничения? Ну, как таковых ограничений для, для данного заболевания не существует. То есть, я говорю, человеку нужно нормально, активно жить, работать, заниматься своим обычным бытом, то есть каких-либо ограничений в питании, в движении, этого не существует. Mm -hmm. а, то есть вот. и э, жена здесь никак не может э, помочь. Или... Наоборот, жена только помогает всем тем, что если идет регулярная половая жизнь у человека, то есть, в принципе, меньше риск развития данного предстательной железы. Насколько есть вероятность, и часто это случается, что эта доброкачественная опухоль переходит в злокачественную, и тогда получается уже рак да, предстательной железы? Да. Ну, чаще всего мы имеем э, наличие, значит, если... У пациента вначале он значит, не выявляется, он при первичном осмотре и вроде бы нормальные показатели, то чем больше размеры предстательной железы, чем больше размеры аденомы, тем больше вероятности, что внутри какие-то клетки уже переродились что-то плохое. То есть есть очаговые, очаговые изменения в предстательной железе, поэтому... Чем радикальнее мы будем избавляться от предстательной железы, тем больше вероятности, что не будет развития рака предстательной железы в дальнейшем. А Человек без предстательной железы, он живет, то есть он. Ну, я же говорю, то есть то, что то, что удаляется как при э, диагнозе гиперплазированный железы, мы удаляем опухоль саму. Вот. То есть предстательная железа остается, и предстательная железа является тем. Э, той, тем органам, которые регулируют определенные изменения в гормональном статусе мужчины. То есть поэтому желание, конечно, э, предсказательное за это важный орган. Это второе сердце мужчины, можно так сказать. Вот поэтому чаще всего ее не удаляют. А если удаляет, то как получается, там мужчина уже как-то там превращается в женщину? Нет, он не будешь? превращается в женщину, но количество э гормонов тестостерона у него уменьшается значительно. А есть э какие-то... Э Времена года, когда происходит обострение, и вот тогда стоит ну, вот, как бы там больше обратить внимание. Чаще всего мы говорим о да, обострении э, больше не по времени э, года, потому что со временем года больше связано обострение. Заболевания, которые могут быть параллельно с э, гиперплазипственной железы, таким как э, простатит, допустим, хронический. То есть, мы имеем, э, допустим, весенний-осенний период, зимний период, когда люди переохлаждаются. Э, что может повлиять, что может подействовать на, то есть на ухудшение состояния человека больного гиперплазипственной железы? Это э, я, может, пропустил, наверное, это, это нарушение в диете, в частности, алкоголь очень сильно может повлиять на ухудшение мочеиспускания и вызвать задержку мочи э, у человека больного э, гиперлазепной железы. Физнагрузка, э, очень сильная физнагрузка, то есть э, или какие-то стрессовые факторы тоже могут быть являются причиной развитие задержки мочи на фоне гиперплазии постельной железы. А заболевания, которые передаются а, половым путем, они также могут там провоцировать, допустим? Или они не имеют... Саму гиперплазию они провоцировать не могут, но они э, могут... Э, Идти параллельно с ней и вызывая воспалительный процесс, то есть ухудшая самочувствие состояния пациента, увеличивая его симптомы нарушения э, мочеиспускания, то есть обструкции нижних мочевых путей, они могут этого провоцировать. Э, и активизировать процессы, то есть э, улучшение мочеиспускания, вот так можно сказать. Вы говорили про зеленый лазер, который используется в Украине, да. но насколько я понимаю, в мире уже э, отошли, да, от этой методики э, лечения. Ну да, немного отошли от этой методики, то есть она еще у нас э, используется и довольно активно используется, но я знаю, что Чаще, чаще всего используются люд, другие методики в мире, чем ну, зеленый лазер, в частности эндоскопические, лапароскопические методики удаления предстательной железы. Угу. А есть какая-то там криодеструкция или э, это какая-то за -за заморозка получается, лечение холодом или какая-то крио? Да, насколько я криодеструкция понимаю. это заморозка, это лечение холодом, э, вот. но чаще она используется как раз при раке предстательной железы. Вот. При доброкачественной гиперплазии греодеструкция не используется как лечение. А ультразвуком тоже можно как-то лечить, или это уже ну, такой метод лечения, который нам пока недоступен до Существуют, э да, существуют аппараты ультразвукового лечения э предстательной железы, но это не радикальное лечение. Это производится у пациента, ну, чаще, ну, вот, э пациентов чаще всего, у которых есть Вторичные заболевания, которые не дают возможности провести оперативное лечение, открытую операцию или эндоскопическую, или лапароскопическую операцию. Чаще это люди, страдающие сердечно-сосудистыми заболеваниями в, в тяжелой декомпенсированной стадии, сахарный диабет в тяжелой декомпенсированной стадии. Тогда есть возможности проведения э, ультразвукового ультразвуковых действий на предстательную железе, которые ее. А радикальное и нерадикальное как это понять? То есть радикальное, то есть радикальное это... это убирается с предста... это вот э, опухоль с предстательной железой. Вот если нерадикальное убирается только опухоль, предстательная железа остается. Сегодня мы говорили про гиперплазию предстательной железы и в студии у нас был э, доктор уролог Владимир Сыч. Спасибо большое. вам большое. Спасибо. До телеглядачів на телеканале «Социальная країна а також на телеканале «Черноморской телерадиокомпании» мы еще повернемся.